чумак. Она мне высылает фотографию, говорит, посмотри, какая я. Я когда увидела, что она так похудела красиво прямо, я говорю, боже, я тоже так хочу. Она говорит, давай. Вот я начала пробовать детокс. Начала мне детокс, і я собі думаю, що-то мне, не знаю, не замічаю нічого такого. Але у меня такой кашель, десь 5, 6, 7 лет. Я прямо так кашляю, весна, осень, среди ночи, и это самое. И я чувствовала, когда вот эту детокс, как бы мне кашель немножко стало проходить так, как бы меньше. Я думаю, как бы меньше, але, как сказать, вот эта вот гадость вся у меня через уши выходила. Начала у меня в ушах все прямо аж текло. Думаю, боже мой, что-то такое. Я Оксане звоню и говорю, слушай, говорю, я, наверное, брошу, бо у меня и ухо, и вообще, я не знаю, говорю, я ничего не чувствую, и не худею, ничего. Она говорит, давай, попробуй парашильд этот. Ну, я пропила парашильд. Я уже почувствовала как бы облегчение какая-то. Я такая стала легкая, и я себе, ну, чувствовала как-то нормально. Я уже пошла на Коловаду. Прошла Коловаду, конечно, тех 4 дня, вот это вот для меня было очень-очень... Я и есть-то хотела, и вообще, короче, И мне Оксана говорит, ну, ничего, говорит, не похудела. Я говорю, ну, не похудела. Ну, как бы сказать, я думала, там 15-16 килограмм сразу похудею. Я похудела, скинула где-то 7 килограмм. То детокс, парашильд и Коловада. Потом я после Коловады начала пропивать ошемин, там спирулин, потом пропила еще что-то. Ну, у меня есть докторесса Алина, то я уже к ней обращаюсь, она мне говорит, давай, пей вот это, вот это, вот это, потому что я сама, конечно, не сильно понимаю в то все. Вот. И я потом начала худеть. Я, короче, похудела я где-то на 15 килограмм. Сейчас летаю как девочка, уже сижу на билурон и на той, як то называется, коллаген. И теперь вот сейчас вот заканчиваю коллаген и потом хочу на сосуда, как оно, лимфоочищающие. Вот буду пробовать, и как там дальше будем видеть. Але результат хороший. Я похудела, и я очень довольна. Сколько Я вам думаю, лет? мне 67. Так що здоров'я вам, Лідія, дуже бажаємо, ви на правильному шляху.